убью. Спокойно, сынок. Я из тебя солдата сделаю. Первую заповедь армейского устава знаешь? Боец должен стойко переносить все тяготы и лишения армейской жизни. Слушай, а ты чем в костюме-то, а? Че, на службу как на праздник? Другого нет. А давай махнемся, а? Я тебе свое отдам. Еще и сигаретами добью. Тебе-то уже все равно, а? А мне в город ходить, дискотеки, девчонки, ну сам понимаешь, да? Ништяк устроился. Не то слово. Служба, сладкий сон, просыпаться не хочется. Ну что, договорились? Конечно, договорились. Вот ты молодец. Простынь сними. Конечно. Сладкий сон, говоришь? Ну да. Ты что творишь? Стоять, фрейрат! Стоять, я сказал! Спокойно, сынок! Спокойно!